вас перенесу за 300 лет назад. В Испанию, в прекрасную Наварру. Красивый городок Тудела, город старый, немало пережил сражений и осад, но башни и соборы, крепостные стены в течение веков стоят без перемены. Здесь 300 лет назад спокойно жил один богатый старый дворянин. Дон Альбериго все в Туделе почитали. Две дочки у него, как розы, расцветали. Но вот пришла пора, и старшую из них в супруге получил им выбранный жених. Весь город приглашен на свадьбу Фелисианы. Для дорогих гостей обед устроен званный. И с самого утра гуляние и пир, бега и музыка, и рыцарский турнир. С балкона на него красавицы смотрели. Проездом в этот день случайно был в Туделе с войны из Фландрии вернувшийся домой отважный кавалер, красавец молодой. Увы, из Фландрии он вывез вместе с славой один стальной клинок от вражьей крови ржавой. На пышном празднике сестер увидел он. Флорелла, младшая сестра, его пленила. Как велика любви таинственная сила! Он позабыл весь мир, как громом поражен. Она его мечта, она его царица. Теперь одно, одно свидание с ней добиться. Но как? И смелый план ему явился вдруг. Усердно он его обдумывал дорогой, спеша к гостинице убогой, где ждал его слуга, скорее верный друг. Бернардо ждал его, о родине мечтая, и время за вином и песней коротая. Я говорю всегда, в жизни главная еда. Любовь же ерунда, с ней расстаться не труда. Есть каплуна, да выпить бы вина. Если я сын, жизнь счастье мне сулит. Я говорю всегда, в жизни главная еда. Любовь же ерунда. Дон Альдемаро тут, Бернардо господин, в каморку ворвался взволнованный и смятенный, а Рикаредо, родственник почтенный, пришел с отъездом торопить в Лерин. Но он никак не ждал подобного удара. Без дальних слов ответил Альдемаро, что въехал он один, что остается он, что такова судьба, что страстно он влюблен. Стал уговаривать его дон Рикаредо, и тут произошла напрасная беседа. Чтоб ни было, я остаюсь. Пускай мои желания смелы, но не уеду из Туделы, пока Флореллы не добьюсь. Как можешь ты ее добиться, ее отец аристократ? Да, он и знатен, и богат. Вот ты угораздила влюбиться. Чем будешь ты существовать? Найду чем. Нелепо с детства. Любовь найти поможет средство. Но как? Я знаю как. Учился я искусству танца в Неаполе в одной из школ. Учителей я превзошел и славился у итальянцев. Так что ж из этого? Вот что! Я здесь являюсь чужестранцем. Ее учить я буду танцем, проникнув к ним инкогнито. Вот дьявол! Здесь никто не знает, кто я такой. Куда ни шло. Но ведь такое ремесло наш род старинный унижает. Оставь же это сумасбродство. Нет, Рикоредо, ты не прав. Лишить неоспоримых прав, уже ты хочешь благородства? Да разве швейная игла в моих руках или кисти краски? Обучать искусству пляски, что же это кроме ремесла? Нет, милый друг, ответь мне прямо. Видал ли ты, что пшитель ткать, краитель краской малевать умел король, умела дама? Конечно нет, но ведь... Позволь быть маляром
или писакой, вот это ремесло. Однако и сам всесильный наш король обязан знать искусство танца. И не ремесленник же тот, кто грацию преподает, врожденный лучший дар испанцев. Ну что ж, всегда ты был упрям, стал от любви упрямее вдвое. Тебя оставлю я в покое. Ступай, служи своим мечтам. Довольно! Я молчу отныне. С тобою спорить все одно, что проповедовать в пустыне. Но помни, ждет тебя беда. Поступок твой не одобряю. Слова напрасно я теряю. Ты безрассуден, как всегда. Но унижение такое покроет честь твою стыдом. Я не приму участия в нем. Ну и оставь меня в покое. А что мне делать с лошадьми? Быть может, с ними вам в охоту плясать, фанданго или хоту? Балерина, обратно их возьми. Пусть пляска на своих крылах несет меня в обитель света. На войне и на дуэли у красавиц сверстал. Только тот достигнет цели, кто не знает слова фраз. Соперник ли яйца под шпагу пустит, ты здесь как раз тайна, я тебя спаси. Хотел бы я, чтоб пляска эта не стала пляской на мечах. Праздник свадебный окончен. Проводив гостей, все в доме отдыхают от волнений. И Тебано новобрачный, толстый, нежный и плешивый, смотрит страстно и умильно на свою Фелисиану. Но она отводит взор. Ей красавец Вандолино, победитель на турнире, представляется в мечтах. А Флорелла безмятежна, о любви и не мечтает. Появляется дворецкой и докладывает им, что пришел учитель танцев. Он прием назначить просит. И под именем Альберто входит в залу Альдемаро. Сеньоры, если я достоин, то я служить вам буду рад. Как элегантен гордый взгляд. Как он красив. Красив и строен. Вот мой слуга. Услугам вашим. Он помогает мне во всем. Вдвоем все, что угодно, мы пропляшем, а если нужно, и споем. Я весь дрожу, не знаю я, какого с ней держаться тона. Откуда вы? Из Арагона. Там дом и родина моя. Учился ж я искусству танца в Неаполе в одной школ. Учителей я превзошел и славился у итальянцев. Избрав профессию мою, теперь даю уроки дамам. Однако только знатным самым свое искусство отдаю. Должно быть, он незаурядный учитель танцев и манер. Он настоящий кавалер по виду. Ангел ненаглядный. Какие ж танцы вам известны? О, танцев очень много есть. Их трудно все перечесть. И многие из них прелестны? Она прелестнее всего. Вы всем показать сумели? Вы все их знаете. Ну, все ли? Но правда знаю большинство. Неаполь славен тарантеллой. Вот танец страстный, живой, как ветер юга огневой. Веселый танец тарантелла. Божество мое, я весь во власти чаровницы. Ниссарда к нам пришла из Ниццы. А как танцуют там ее? Прыжки, объятия, пируэты. Объятия? На французский лад. Ах, я ее обнять бы рад. Зоронго! Танец под куплеты. Ми амико антио, тут ли джорно раварари, перке допу агардони, паре манчари макарони, вдруг меняет выражение, как мальчишка итальянский озорной поет и пляшет. Фурлану! Пляшет ночью лунной Венеции под рокот струнной своей красоткой гондолье. Павана! Танец четких линий, где точно пышный хвост павлиний плащ распускает кавалер.
тут учитель шпагу вынул, на нее он плащ накинул, держит шпаги рукоять. Смотрит гордо он и смело, на него глядит Флорелла, глаз не в силах оторвать. Один из популярных танцев есть тирили и тириля, любимый танец короля и знатных неаполитанцев. А что, сеньор, из наших танцев в Испании в моде? Могу назвать вам минуэт, фигурный танец по сакалью, гаюмба, танец есть прелестный, ритм чрезвычайно интересный в сопровождении кастаньет. И блестят Флореллы глазки, понеслась бы тоже в пляске. Прелестный танец Аморозо! Танцуется всегда вдвоем. Фигуры очень четки в нем, и каждая важна в нем поза. Это грубый танец. Хорош в компании простой, или на пирушке холостой, и в обществе веселых пьяниц. Еще известен танец нам под звон бубенчиков Мариска. О, этот танец не без риска, он чересчур смел для дам. Зато хорош для кавалера. Еще забыть вы не должны любимый танец старины Болеро. Красное Болеро. Каждым жестом, каждой позой их чарует всех танцор. И Флорелла восклицает. Ах, да-да-да, с Болеро мы начнем. Я все вам покажу подробно. Учить особенно удобно, что можно танцевать вдвоем. Я все старания приложу. Я покажу вам Алимандо, Торнео, также Сарабанду. Надеюсь, вам я угожу. Как много танцев. К их числу еще прибавить нужно охоту. Уж он задаст ногам работу. Пора бы танцевать к столу. Сгораю я от нетерпения. Начать хоть завтра можно нам? Безоговорочно дам все силы, все свое умение. Так что ж, давайте делать дело. Ко мне поступите вы в дом. Условия выясним потом. Предоставляю вам всецело. Теперь за ужин. Наконец-то. Пойдем, сестра. Фелисиана, ты руку дать должна Тебану. Ах, да. Идемте, мой отец. Ну, а я пойду со светом. Хоть путь к столу и недалек. Как будто начался урок. Видишь, выступают в минуэтах. Эдуардо! Вот, счастливый миг, я с ней. Под тем же самым кровом я с нею говорю. Ну, словом, венца желаний я достиг. Свершение моей мечты недаром сердце обещало. Великолепное начало. Я здесь, я ей служу, я с ней. Мечты летят, надежды тают. Начало хорошо, нет слов. Конец окажется каков. Цыплят по осени считают. Прав Белардо оказался. Рано радоваться было. У Флореллы есть поклонник. То красавец Вандолино, победитель на турнире. Он с Флореллой не знаком, но решился ей открыться. Со своим слугою Тулио в дом пробрался к ней тайком. Нам, Тулио, посредник нужен. Где я кого-нибудь найду? Сеньор, здесь кто-то есть. Простите, с кем имею честь? Мы служим здесь. А,
Невероятно! Сеньор, простите, за слугу никак принять вас не могу. О, это слышать мне приятно, но я учитель танцев здесь. Так я во всем тебе откроюсь. Как тебя зовут? Меня? Альберто. Сердце страсть храня, давно Флорелли поклоняюсь. Флорелли? Но скажи мне свое ты имя. Вандолина, она мне в жизни свет единый. Ее достоин ты вполне. Не правда ли она прелестна? О, да, прекрасна и нежна. Но страшный яд таит она под красотой своей небесной. Она опаснее сирен, она горька, как цвет алоэ. Навек забудь тот о покое, чье сердце попадет к ней в плен. Не знаю, как тебе помочь. О, если б на балкон Флорелла, ну, на миг хоть выйти захотела. Я ждать готов ее всю ночь. В письме прошу ее об этом. Письмо я передам легко. Живу я здесь недалеко. Ко мне придешь ты в дом с ответом. Я обещаю, милый мой. Когда б как Александр Великий, я был вселенной всей владыкой, я поделился ей с тобой. Иду и буду ждать ответа. Приди ко мне без промедления. Я весь горю от нетерпения, что принесет ее ответ. Тем временем затих весь дом. Тебано так устал, что за столом так в кресле и заснул. Его не добудиться. Тогда пошла с сестрой проститься Фелисиана перед сном. Любовью я больна, я поцелуя жду. От пламенного сна томлюсь я, как бреду. Тебе, любовь мою, навек я отдаю. Тебе, любовь мою, навек я отдаю. В последний раз в девичьей спальне забылась песенкой печальной. Горят уста мои, приди скорей, приди. В блаженном забытьи прильну к твоей груди. Тебе, любовь мою, навек я отдаю. Тебе, любовь мою, навек я отдаю. Горят уста. Тут появляется служанка Лисена, бойкая смуглянка. Флорелли отдает тайком письмо. Ей почерк незнаком. Записка. Я в недоумении. Прочесть тебе или разорвать? Ого, любовное послание. От Вандолина. Просит он, чтобы нынче ночью на балкон к нему я вышла на свидание. И что же ответишь ты ему? Что? Разорву письмо и лягу. Пойди. Не сделаю ни шагу. Тебя я право не пойму. Ну, где найдешь ты благородней, красивее, стройнее, чем он? Гордись, что он в тебя влюблен. Но не люблю я Вандолина. Дивлюсь и слов не нахожу. Да он, прямо я тебе скажу, не нравится мне как мужчина. А кто же лучше? Кто? Любой, хотя бы... Кто? Не смейся. Кто же? Хотя бы наш учитель танцев. Боже, как не смеяться над тобой. Но это я так пошутила. Ну, глупости ты не болтай. Письмо мне лучше почитай. Ваш взор затмил небес светило. Мой взор затмил весь блеск светил. Читай, читай. Едва я смею сказать, что всей душой моею навеки вас я полюбил. Лежу колено преклоненный у ваших ног, к вам вздохи шлю и пощадить меня молю. Как унижается влюбленный. Быть может, только на словах. Я выйти без любви решилась.
и этого всего лишилась, и жизнь свою разбила в прах. Читаешь? Счастье миг короткой, я вас молю мне подарить, прийти со мной поговорить сегодня ночью у решетки. Мой каждый взгляд и каждый вздох как дань принять вас заклинаю. Какой влюбленный он, не знаю, но как поэт он очень плох. Флорелла, ты несправедлива, любви подобной не ценя. Невольно трогают меня слова сердечного порыва. Так хочешь, нежное послание тебе на память подарю. Возьми его. Благодарю. Но подари мне и свидание. Как так? Я за тебя пойду. Но ведь что будет тут плохого, когда я с ним скажу два слова с балкона, ведь они в саду? Что ты придумала? Позволь. Он наших голосов не знает и никогда не угадает, что я твою играла роль. Не знаю, можно ли допустить. Подумай, для замужней дамы. Боже мой, не делай драмы. Хочу я только пошутить. Поговорить с ним при луне. Словами нежными упиться, чужой любовью насладиться. Это уж сладко будет мне. С тобой спорить невозможно. Ступай, мантилью ты возьми. Я буду слушать за дверьми, будь только очень осторожно. Все тихо. Лишь из-за ограды несутся звуки серенады. Нас никто не слышит, выйти вдруг тебя я жду. Сладок шум платана, цвет и аромат струя. Волшебный сладкий яд. В Испании один обычай есть. Для девушки он там сильнее закона. Ей с милым говорить позволено с балкона, свидание же в саду ее позорит честь. И не боясь невинного обмана, скорее на балкон идет Фелисиана. Цвет и аромат струят, волшебный сладкий яд. Лишь тебе, милая, я пою, услышь, о, красавица, песнь мою. Трепетно, пламенно я влюблен. О, милая, выйди. Вандолину? Кто это? Я, Флорелла. О, моя звезда! Как смеет ночь скрывать ваш лик прекрасный, коль день при вас погаснет от стыда? Вы любите меня? Безумно, страстно, как не любил никто и никогда. Не стал бы я слова терять напрасно, чтобы любовь мою изобразить, вас увидать, уж значит полюбить. Писать, быть может, слишком смело было, но эту смелость придал мне ваш взор. Один ваш взгляд, небесный, чистый, милый, взглянули вы, и я ваш раб с тех пор. Теперь надежда жизнь мне озарила. Я слушаю с волнением вас, сеньор. Что ж, буду сердцу своему послушна. Я тоже к вам неравнодушна. Я на минуту вышла к вам сюда, чтобы хоть словом с вами обменяться, увы. Моя несчастная звезда, нельзя не говорить, нам не видаться, но вашей любовью я горда. Здесь кто-то есть? Нельзя мне оставаться. Пишите мне, я буду ждать письма и очень скоро напишу сама. Недалеко во тьме скрывался Альдемаро. Не мог расслышать все, что говорила с ним, но слышал, как она сказала: «Я Флорелла». О, если Вандолина ей любим, смерть Альдемаро, смерть, иного нету дела. Влюбленный наш всю ночь не спал. На утро был урок назначен. Пришел он в зал, ревнив и мрачен. С улыбкой радостно светла его Флорелла там ждала. Я приготовила для вас вот плащ
и новая гитара. Вот кастаньет чудесных пара. И можем мы начать сейчас. Чем я могу вам отплатить за все заботы и внимание? Одним лишь все свои старания уроком нашим посвятить. Благодарю. И поручусь, что будут приняты без спора условия ваши. Нет, сеньора. Иначе будет, я боюсь. Мои условия таковы, что вам покажутся, наверное, они нескромными чрезмерно. Чего же требуете вы? Не денег. Ну, тогда чего же? Лишь благосклонности. Она и так вам кажется дана. Отец вас оценил, я тоже. Благодарю вас за участие. Но вам скажу одно в ответ. Несчастному надежды нет. Несчастны вы? А в чем несчастье? Увянул, не успев расцвесть, цветок надежд. Конец мечтаниям. Увы, пришел я с опозданием. У вас другой учитель есть. Другой? Я слышу в первый раз. Но я же видел сам воочию, вчера, как под балконом ночью, он славно танцевал для вас. В тени я стал к балкону близко, я видел каждый пируэт. Я слышал нежный ваш ответ. Ему обещана записка. Какой же интерес, однако, должно вас это возбуждать, когда так много увидать могли вы средь ночного мрака. Мрак иногда скорее, чем свет, все прояснит. Скажите, кто вы? Кто я? Ваш раб, всегда готовый служить вам. И не больше? Нет. А как известно стало вам? Я знаю. Имя властелина всех ваших мыслей. Вандолино. Вот как? Он все открыл мне сам. Притом сказал к моей печали, что после встречи в час ночной сегодня вы ему со мной прислать записку обещали. Записку? С вами? Да, вчера. Не понимаю. Без сомнений, тут вышло недоразумение. Вот что наделала сестра. Его вы любите? Не знаю, как честь свою мне уберечь. Скажите правду, заклинаю. Об этом будет после речь. Плетется тут интриги сеть. Пока я вас прошу, молчите. Вы верились моей защите. Мой долг молчать или умереть. До смерти вам еще далеко. Ну, нам пора начать урок. Нас этот разговор отвлек. Играй вам он. Тогда б вам было, вероятно, учиться более приятно. Спустись сюда, сам Аполлон. И то, клянусь душой моею, ему тебя я предпочла б. Флорелла. Я ваш верный раб. Ужель надеяться я смею? Да, смеешь. Но послушай, ты не тот, кем хочешь ты казаться. Ты должен мне во всем признаться, не скрывши ни одной черты. Скажет, пусть моя гитара в звуках полных страсти жара все, чего не знаешь ты. Скажет пусть моя гитара, что зовусь я Альдемаро, что стоит мой замок старый близ Лерина на скалах, что мой род тебя достоин, что во Фландрии как воин отличался я в боях. Скажет пусть моя гитара, что внезапнее пожара охватило сердце страсть, став на время самозванцем, обучать решил я танцам, чтобы в дом к тебе попасть. Вот прекрасный Флорелла, душу, сердце, честь всецело я кладу к твоим ногам. Скажет пусть моя гитара, что любви я жду как дара и взамен жизнь отдам. Я знала с самого начала, так подсказало мне чутье, на чувство нежное твое я тем же самым отвечала. Ты милый мой, судьба моя, не думай ты о Вандолино, тут для обмана есть причина, ее потом открою я. Еще боюсь поверить в грезу. Моя. Твоя. Моя любовь. Идут, гитару приготовь.
Остановитесь в позу. Пока придется все скрывать, хоть я и не склонна к обману. Играй, Белардо. Что мне играть? Валера! Так начинаем танцевать. Раз, два, начните правой ножкой, приподнитесь на носки, движения быть должны легки. Так он Флорелли диктовал. А в это время входит в зал прелестная Фелисиана, Дон Альберико и Кибано. Прошу не прерывать урока. С тобой учиться стану вместе. Свободы больше в каждом жесте. Тебе так будет веселей. Раз, два, вперед, раз, два, в бок. Рух левой ножкой опишите. Хотела бы я начать скорее. Так надо делать. Не спешите. Раз, два. Отлично учит он. Вы очень скоро все поймете. Головку вверх при повороте. Остановка! И поклон. Ну как? Тут истинный талант, изящные позы, жесты, взгляды, вся грация хитам гренады и гордость важный инфант. Но что пойдет учение впрок, могу я только поручиться, коль обещает ученица справно повторять урок, не прибегать к другой системе, не знать других учителей. Других и не возьму я ей. С условиями согласны всеми, и обещание вам даю. Я буду в танцах так прилежно, что всем придется неизбежно поверить в эту страсть мою. А что же ты, мой ангел нежный, начни урок и ты скорей. Где ступишь ножкой ты своей, взойдут цветы в пустыне снежной. Ну что вы знаете, сеньора? Не знаю, ровно ничего. Начнешь учиться у него и все узнаешь очень скоро. Не верьте вы сестре моей, она ужасная плутовка. Сама танцует очень ловко. Вчера я любовалась ей. Вчера? Когда же это было? Флорелла шутит над тобой. Ну, не смущайся, ангел мой. Увидишь, выйдет очень мило. Сеньора, я прошу, начнем. Нет! Ни за что. Ну почему же? Не стану танцевать при муже. Я буду танцевать при нем, когда искусством владею я в совершенстве вполне. Ага. Она стесняется при мне. Уйдем, уйдем. Не спорьте с ней. Вот что, сеньор, день так хорош, давно уже нас ждет карета. Поедем за город. Ну что ж, вас развлечет прогулка эта. Прощай, сокровище мое. Пускай танцует на свободе. Да-да, капризы нынче в моде. Ох, разбалуешь ты ее. Наконец-то, вот мучение. Теперь, сеньора, мы начнем. Дело тут совсем не в том. И мне сейчас не до учения. О чем ты говорила с ним? Он за письмом. Я и не знала, что написать ты обещала. Сейчас письмо ему дадим. Оно давно уже готово. А что ж ему ты пишешь там? О, правду с ложью пополам. Что я могу сказать другого? Смотри, опасная игра. Все равно ты дай мне радость, хоть так любви изведать сладость. Но я прошу тебя, сестра. Что ж может выйти из обмана? Хоть день домой. Ну, а потом ему признаюсь я во всем. А как же я, Фелисиана? Ведь здесь на карте честь моя. Судьба ко мне так беспощадна. Дай за тебя мне выпить жадный глоток волшебного питья, Флорелла. Жалься надо мной, в тебе ведь столько доброты. Все расскажу ему, коль ты решишься стать его женой. С тобой спорить невозможно. Как хочешь. Пусть, люби и лги. Но честь мою ты сбереги и будь с ним очень осторожна. Я искупать такой ценой твои капризы не согласна. Вот вам письмо. Теперь вам ясно,
Оно написано не мной. Все понял, более ни слова. Письма, обещанного мной, он ждет, как доктор больной, как пилигрим родного крова. Что на словах к письму прибавить? Скажи, чтоб с ним ответ прислал. Чтобы он ответ мне написал. Письмо я поспешу доставить, и к вам с ответом я вернусь. Теперь письмо отнес спокойно Альдемаро. Все хорошо, Флорелло он любим. А Вандолино ждал письма как дара и делится теперь своей удачей с ним. Превзойдены все ожидания. Я поражен, я потрясен. Она зовет не под балкон. В саду назначено свидание. В саду! Ты понимаешь, ты чувствуешь, что это значит. Ночь! Наше счастье с нею спрячет под сладким кровом темноты. Но моя дает согласие, но просит дать расписку в том, что я женюсь на ней потом. Мечтаю я об этом счастье. Расписку 10, 20, 100! Моя красавица Флорелла, с восторгом сделаю все то, чего бы она не захотела. Постой, ответ я напишу. Сеньор, простите, не могу в себя прийти от изумления. А дамы сердца, с позволения вы письма носите врагу. Не место здесь для объяснения. Ты все узнаешь, потерпи, пока держи ты на цепи любопытство и сомнения. На войне и на дуэли у красавиц сердца. Конь вагон на синей цели, конь знает слово «сра». Соперник ли яйца по шагу пусти, ты птица красавица, объявься смерти. И в тот же час, бродя у дома, Белардо услыхал внезапно веселый голосок Лисены, служанки молодой Флореллы. Ужин ждет. Ужин? Это превосходно. А нельзя ли на закуску получить мне поцелуй? Ха, чего вы захотели? Это надо заслужить. Что ж, готов? Уроком танца заслужу награду я. О, принес! Я, сеньоры, вас стоит за сладкий яд. Рай сулят невесты взоры, а женою знаешь ад. Чудо-лица винограда, в этом моя отрада. Женщин совсем не надо, я призываю их. Ну что ж, давай награду мне. Нет, еще не заслужил. Красотка, очень жаль, что не хочешь брать примера с госпожи своей, сеньоры Фелисианы. Что? Она добрее тебя. Нынче ночью на свидание вызывает Вандолина, да не на балкон, а в сад. Откуда ты знаешь? Он при мне читал записку, только добрая сеньора подписала стамп Флорелой. Боже мой, надобно ж предупредить добрую мою сеньору. Вот спасибо, что сказал. Я тебе так благодарна, что когда-нибудь, быть может, ждет тебя и поцелуй. Не откладывай надолго.
прелестная, сеньор, восстанится сладкий яд. Рай сулят невесты взоры, а женою знаешь над. В этом моя жара. Женщин совсем не надо, я притираю. Все Лисена рассказала, и пришла Флорелла в ужас. Вандолина будет думать, что она была с ним ночью. Честь ее тогда погибнет. Как тут быть? Но Альдемаро ей дает совет. Записку заменить письмом, в котором будет строгой и холодной в легкомыслии упрем. Мы ей письмо передадим, но заменив его другим, в котором мы напишем, что он в сад ночью выйти не решится, что погубить ее страшится, придет же только под балкон. Понятно? И Фелисиана пусть ждет его хоть до утра, а он пусть ждет Фелисиану. Альдемаро быстро пишет и письмо читает ей. Довольно ты письмом моим. Не изменила бы ни слова. Но уж не слишком ли сурово мы издеваемся над ним? Ему урок хороший нужен, чтобы скромней был он впредь и не мечтал бы овладеть прекраснейшей из всех жемчужин. Она твоя, учитель мой. Моя любовь. Моя любовь. Влюбленные весь мир забыли. Ее в объятиях держит он. И вдруг в дверях Фелисиана. Глазам не верю. Вот так славно. Она в объятиях у него. Нас увидали. Ничего. Со мною в такт скользите плавно. Флореллу обнял он сильней, немало не смутясь при этом, и грациозным пируэтом внезапно повернулся с ней. Со мною в такт скользите плавно. Теперь позвольте ручку снять. Теперь вы повернитесь вправо. Я поняла вас. Браво, браво. Что это? Фелисиана? Теперь ко мне прошу опять. Сеньора выше всех похвал. Меня совсем очаровал ваш танец. Что это? Сардана. А, прелестный танец. В нем весьма разнообразные фигуры. Еще не все прошли мы туры. Флорелла, как насчет письма? Оно в моих руках. О, Боже! Ты уж прочла? К несчастью, да. Что это значит? От стыда чуть не сгорела я. Ну что же, Флорелла, прочитать мне дай. Его письмо мне непонятно. С ума сошел он, вероятно. Давай скорей. Ну что ж, читай. Сеньор, я бесконечно признателен за ту милость, которую вы соблаговолили мне оказать. Вы в один день мне даете то, что через 100 лет показалось бы мне несбыточным чудом. Я хочу видеть вас, мою будущую жену, а не любовницу. И потому не ждите меня в саду. Я приду только под балкон, чтобы насладиться беседой с вами, как прошлой ночью. Храни вас Бог. И так далее. Писать тебе так равнодушно. За то, что я любовь мою ему всецело отдаю, безумию своему послушно. Наглец. Злодей. Изменник он. Такой ли я достойна платы? Забудь о нем, сестра. Куда ты? Куда? Конечно, на балкон. Ух, разъярилась, как тигрица! Да-да! Хочу я только одного, чтобы как следует его отделала моя сестрица. Ну нет, напрасен твой расчет, не сбудется твое желание. Он ведь ждет в саду свидания, она же на балконе ждет. Упустила я из виду, но ведь он так прождет всю ночь. Его отправить надо прочь, как я из положения выйду. Вот что!
Ты в сад к нему пойди, сама ему скажи два слова. Будь с ним спокойно, но сурово и хорошенько пристыди. Тем временем я подоспею с Белардо и с другим лакеем. И я ему тогда задам, пускай не бродит по садам. Итак, пойду я в возмущении читать ему нравоучение. За шпагу я отправлюсь я. Ты мой? Я твой. Душа озарилась нежной страстью. Мое сердце так тянется к счастью. Без любви жизнь темна. Свет блаженства несет мне она. Но я твой навсегда. Так моя повелела звезда. Моя. Твоя. Ночью в сад прошла, согласно их условию. Там Вандолино ждал ее, томясь любовью. Вандолино? Вы? Ваш верный раб. Как вы решились на такую дерзость? О. Как дерзость? Вы же сами написали, чтобы на свидание я пришел к вам в сад. Вас обманули. Я вам не писала. Я не из тех, кто подает мужчинам подобный повод их не уважать. Сеньора, совсем не так со мной вы говорили вчерашней ночью. Ночью? Ну, берегите, тут обман. Обман? Ну, что это значит? Какая-нибудь дерзкая дуэнья задумала над вами подшутить. Я с вами никогда не говорила. Сеньора! Вы хотите испытать мою любовь, да? Какое испытание? Как мрамор холодно мое к вам сердце. Да если бы я не знала и не видела, что вы обмануты, ослеплены любовью, я никогда бы не простила вас. И Флорелла удалилась. Оскорбленный Вандолино, разорвав в клочки записку, в бешенстве ушел из сада. И напрасно на балконе прождала Фелисиано. Но тут узнать она решила, кто виновник этих бед. Вызвала тайком на утро Вандолино в дом к себе. Сеньор, здесь ваша честь задета. Скажите, вы писали это? Сеньора, нет. Клянусь, не я. Как смел бы я. Письмо подложено, не понимаю ничего. Альберто нам принес вот вас. Альберто невозможно. Вот почему она вчера была со мною так жестоко. Оскорблена была. Глубоко записка эту сестра. Я в жизни никогда бы не дал подобного ответа ей. Меня Альберто значит предал. Да, без сомнения. Злодей. Ну за что? Зачем? Ясна причина. Он сам влюблен в сестру мою. Несчастный, ну если убью. Нет, нет. Не надо, Вандолино. Вы репутации сестры таким поступком повредите. Нет. Жизнь его вы пощадите и потерпите до поры. С
сама управлюсь я с танцором. Он потанцует у меня. Не позже завтрашнего дня он будет выгнан прочь с позором. Мой долг повиноваться вам. А ваше счастье я устрою. Сама поговорю с сестрою и вам ответ ее отдам. Вы ночью приходите смело, в саду вас будет ждать Флорелла. Распростившись с Вандолино, тут дворецкого Корнехо призвала Фелисиана. Мои услуги вам нужны. Корнехо, ты слуга надежный? Надеюсь, в том сомнения нет. Тебе доверю я секрет, но ты не выдашь. Как возможно? Но чтобы никто и никогда, не ты слышишь, не узнал об этом. Мне надо сбить с Альберта спесь. Уж слишком взял он волю здесь и загордился от успехов. Тебе ларец хочу я дать. Снесешь его к нему секретно. Ларец? Зачем? И незаметно к нему поставишь под кровать. Понимаю всю интригу. Ступай же с Богом. И не прочь я в этом деле вам помочь. Ух, мы и проучим прощелыгу. Обманом за обман плачу. Месть только будет справедливой. Я жду ее нетерпеливо. О, как я отомстить хочу. Для женской мести нет предела. Не успокоюсь до тех пор, пока изгнание и позор не испытает он всецело. Ларец пропал, смущен весь дом, в смятении слуги все кругом. Где вор? В слезах Фелисиана клянется Альдемару ей, что будет найден им злодей. Он в сад бежит, за ним Тебанов, Лорелла и Фелисиана, Дон Альбериго сам старик. В саду смятение, шум и крик, повсюду шарят, ищут вора. Он скрыться не успел бесспорно. Ай, стой! Держите вора! Стойте! И первый, кто приблизится ко мне, проколот будет шпагой. Я не вор. А кто же ты? Прохожий. Здесь, в саду? Ха-ха! Скажи, кто ты, или кинжал мне дайте. Мне нечего скрывать. Я Вандолино. Вы здесь? Что значит? Как же вам не стыдно тайком врываться в благородный дом? Сеньор, моя любовь всему виной. Любовь кому? Тебану, успокойтесь. Пришел к моей невесте я, к Флорелле. Флорелла, дочь, так вот как бережешь ты честь мою. Ты не щадишь меня, забыв о добром имени своем. Вот ее записка. Подписано собственноручно ею. Так дайте. Я глазам своим не верю. Так что ж мне отвечать, Фелисиана? Что можешь ты ответить, когда на карте жизнь моя и честь? Скажи, что так. Спаси меня, сестра. Обман чудовищный. Ужели на обман пойдет Флорелла, чтобы спасти безумную сестру? Сеньора! Сеньора, радость, торжество! Что? Что? Найден по краже. Да что ты? Где же нашлась пропажа? Где? Под кроватью у Альберто. С ума сошла ты, негодяй! Меня подозревать. А как же под твою кровать попал ларец? А отвечай-ка. Так вот, каков у нас танцор. Вот ты какую пляшешь хоту. Постой, я отобью охоту к чужому золоту. Сеньор! Да нет же, он не вор. Невероятно. Не верится. Даю вам крест. Связать его и под арест. Мой бог, как это неприятно. Взял в дом его и вот награду убил его. Отец!
Не надо вам пачкать об него кинжал. С позором выгнать прочь из дома. Пусть все узнают, что он вор. Флореллу отдадут другому. И вот к чему я все привел. Что ж вы стоите? Взять его под суд, и будет в петле танец. Уж мы с него поспустим грязь. Она молчит. Вот у кого учиться грабежу и взлому. Идем, танцовщик, ждет тюрьма. Что мне тюрьма, что смерть сама? Флореллу отдадут другому. Тем временем Дон Альбериго, чтобы уладить дело, решил согласие Вандолину дать. Так все устроится, он подходящий зять. Но в ужасе тогда решается Флорелла во всем признаться. Пусть отец узнает правду наконец. Старик в отчаянии от этого обмана. Когда узнает муж, погибла Фелисиана. Флореллу молит он пожертвовать собой за честь сестры ее родной. Она мне дочь. С тобой вместе должны помочь ей не утратить чести. Спасет ее один твой брак, да? В нем спасение, иначе полный мрак. Отец, теперь вы все узнали. Вальберто жизнь моя, он должен быть моим, иначе я... Так что же делать нам? И тут... Отцу совет дает Флорелла поговорить немедля с Вандолино и хитростью добиться, чтобы влюбленный сам отказался от ее руки. Отец, во всем доверьтесь мне. Сюда идут. Пойдем и встанем в стороне. Я о своем скажу вам плане, как можно вам помочь и мне, и Фелисиане. Старик ее послушаться готов. В любви ведь женщины умнее стариков. Я понял все. Ступай. Я все устрою. Как вы нашли мой план? Я восхищен тобою. Привет вам, Вандолина Флорелла. О, но она уходит прочь. Она сейчас вернется. Сеньор мой, я у ваших ног. Мой друг, я б мог не говорить об этом вам, но так велит мне честь и совесть дворянина. Я буду искренен и прям. Без околичности я все открою вам. Мы все не любим горьких истин, и правды лик нам... Часто ненавистен, но все скажу вам не тая, чтобы впоследствии не заслужить упрека. Флорелла, дочь моя, замужеству сестры завидуя глубоко, решила из дому бежать и тайно обвенчаться. Увы, не с вами должен я сознаться. Но с кем? С учителем, с танцором. Что? Что? Она, скажу вам со стыдом, под ложным именем вела его в наш дом, чуть не покрыв себя позором. Хоть и говорит она, что кавалер он благородный, но передумала, раскаяния полна, и вот теперь рука ее свободна. Сеньор, простите, непонятно мне, как... Ставите меня вы с вором наравне? Нет, не ворон, ларец его подкинут. Так вот, когда угодно вам, сегодня ж вечером Флореллу вам отдам. Я не приду в себя. Мой бог! Самица и спину! Нет, эта честь мне больше не нужна. О нет, сеньор... Супруга Вандолина быть непорочною должна и чистою, как горная вершина. Та женщина, чья красота другого восхищала без вуали и чьи влюбленные уста другому поцелуй, как вексель выдавали. Нет, такой не мог бы верить я, сеньор. И каждое письмо, и каждый разговор... Во мне прождали подозрения. Моя жена
должна быть вне сомнения, равнодушой и красотой своей должна быть мать моих детей. Иначе, чтоб мои сказали предки, нет, не нужны чужие мне объедки. Я ей служу, как божеству. Я ей принес весь пыл любви и страсти. Все кончено. Не рву ее письмо на части. И память я о ней вот так же разорву. Нельзя сказать, что было мне приятно все это выслушать. Он возмущен, понятно. Ох, дочери мои, что из-за вас терплю? Но что же делать мне, когда я вас люблю? Но надо вычеркнуть и позабыть всецело все неприятности. Конец венчает дело. Сеньор! Сеньор, на помощь! Сеньорита Альберта выпустила прочь! Бежал! Остановить, помочь? Появился Альдемаро. Вне себя от он волнения и беспомощен без шпаги. Все погибло здесь засада! Ух! Где шпагу взять? Ее не надо. Вам это говорит ваш тесть. Я знаю все, кто вы по праву. Пора нам кончить маскарад. Назвать вас зятем буду рад. Ценю я вашу честь и славу. Такое имя для меня дороже жемчуга и злата. За мой обман такая плата. Прошу, колено преклоня, простить меня. За все прощаю. Вот что украли вы, сеньор. Да, истинно счастливый вор. Жемчужину я похищаю, и с нею я как крес богат. Тут Девардо покосился на смугляночку Лисену и к сеньору своему очень скромно обратился. Сеньор, плясали вы исправно, и счастье вы плясали славно. А что же получаю я? Подобных верных арагонцев, по правде, не хватает нам. Тебе, Лисену, я отдам с приданным в 1000 червонцев. Ну что, плутовка, угодил? Я вам, сеньор, во всем послушна. Так награжден великодушно. Хоть я, сеньор, не вам служил, но отслужу по мере сил. Ты хочешь быть мне в танце парой? Ну, что ж тут делать, так и быть. Вот весело нам будет жить втроем. Кто? С тобою и гитара. Скорей пишите ж вы отцу. Он пишет письма превосходно. Валерин, я съезжу, коль угодно. Все горести пришли к концу. Не смел я ждать такой развязки. А что сказала я тебе? Я верила своей судьбе. Прощай, интрига, письма, пляски. Теперь меня своим зови. Я на всю жизнь тобою нанят. И твой учитель танцев станет учить тебя одной любви. Сеньор, за мной не станет дело. Дай руку мне, моя Флорелла. Теперь на радостях я вам урок последний преподам.